Команда Сорберзин. Приветствую вас, дорогие друзья. Надеюсь, вы можете на своих экранах прочувствовать ту атмосферу, действительно состояние праздника, которое сейчас ощущается под сводами спортивного комплекса «Олимпиец» в Могилеве. Слышите, как приветствует арена уже повторно. Вчера тоже был такой эпизод. Диктор оглашает присутствие Бенджамина Дуду, который сейчас выступает за Смоки, но с такой теплотой его здесь просто лично анонсируют. Заполнилась арена, подтянулась торсида Борисфена. Здесь очень активно себя проявляют болельщики. Ну что ж, это Кубок Беларуси среди мужских команд, это финальный матч. Радует вот этот баскетбольный антураж, это картинка, которая должна и вам помочь почувствовать напряжение перед матчем, последние минуты разминки команд. Быстренько пробегусь по предварительным результатам. Предсказуемо именно эти команды анонсировались как победители в своих парах. Никаких сюрпризов не случилось. Смоки обыграли Гродно 93. Борисфен был сильнее Рубона. Гродно 93, кстати, смогли создать конкуренцию, по крайней мере, в первых двух четвертях. Команда, которая ни разу не была
в проигрыше по ходу национального чемпионата. Я говорю сейчас о Гродно. И Смоки, кстати, своим составом, представленным более молодыми игроками, проигрывали Гродно. Конечно, они хотели расставить все точки над «и». И Вергун, главный тренер Смоков, не скрывал, что их цель только финал, только победа. Борисфен, в свою очередь, провел победный матч, но, объективно говоря, отличалась игра. И я думаю, у Кривоноса были претензии к команде, потому что были неровные отрезки матча, но чувствовалось, что они могут добавить. Справились они, естественно, без проблем с Рубоном, но посмотрим вот именно к сегодняшнему матчу, вывела ли тренерская работа команду на пик, потому что, уже говорила и не раз, Борисфен хочет прервать гегемонию Смоков в обладании кубком. Есть небольшие изменения по составу, и самый, наверное, значительный интересный факт – это присутствие сегодня в составе Владимира Веремеенко. Выйдет он на паркет в рядах своего клуба. Я не знаю, играл ли вообще Владимир когда-то в Кубке Беларуси. Сегодня у него есть возможность получить этот титул наконец-то. В старте его не вижу. Как вы видите, на площадке уже Пороховский, Дуду, Кламберн. Проходит через приветствие команды Лоури. И пятым игроком станет Беленков. Вот такой состав у Смоков на этот решающий матч в Кубке Беларуси. У Борисфена Макбрайер, Шарипов, Дебишев и капитан команды Артем Мальков. Борисфен является единственным, кроме Смоков, белорусским клубом, в составе которого есть американцы. И, кстати, очень неплохие. Макбрайер проводит здесь второй сезон. Новобранец Каммингс, который пришел из армянского Рогатца после того, как клубы познакомились в Евразийской лиге в прошлом году. Ну что ж, тем интереснее будет матч. Всегда внутри есть такие микро-дуэли между представителями разных стран. Мы наблюдали это в матче между Рубоном и Гродно, но там это была украинская борьба между Ткачуком и Мирошниченко. Кстати, поздравляю Рубон еще раз с завоеванием третьего места. Кто смотрел матч, я думаю, вы получили настоящее удовольствие от игры. Ну а мы переключаемся уже на центральный матч кубкового события. И в атаке Смоки. Дуду с мячом. Так и не была реализована эта атака. Мяч у Гродно. Макбрайер с мячом. Вчера Макбрайер был лидером по очкам. 17 было его в активе, также 17 записал на свой счет Дебишев. Кстати, не упомянула его, это тоже американец, который здорово играет за Борисфен в этом сезоне. Классное приобретение команды. Очень он укрепил работу под щитами, активен в нападении. Белянков здесь нарушает правила в нападении. Макбрайер оказывается на лопатках, но для команды это положительный момент. Забирает арбитр мяч у синих, и Макбрайер начинает свою атаку. Я думаю, что Смоки неспроста сюда заявили своих основных игроков, пока они не принимают участие в чемпионате, но кубок — это почетный трофей. Дебишев сейчас хорошо сыграл, сам же был активен на добивании и открывает счет в этом матче 2-0 в пользу Борисфена. Вчера в такой лайтовой, конечно, версии провел для себя матч Смоки, могли они добавить в другой момент. Но Гродно, как уже говорила, две четверти провел очень достойно. Ну а затем была возможность у Вергуна включить в игру абсолютно всех игроков, молодежь, сэкономить силы основных добытчиков очков на вот именно сегодняшний матч. Ну, сегодня, конечно, будет не прогулка. Я думаю, что у себя дома Борисфен будет настроен более чем амбициозно на эту игру. Мы видим, что сейчас Борисфен защищался. Шарипов с Макбрайером не допоняли друг друга. Посмотрим, что вчера было по ошибкам. У Борисфена
13, у Смоков 14. Конечно, Рубон с Гродно обогнали всех в этом вопросе, по 23 сделали обе команды. Здесь поменьше, но для Смоков все-таки тоже многовато. Забирает мяч у Кламберна Макбрайер и при этом получает довесок фол. Ну, такое нервозное начало. Я смотрю, что команды приноравливаются друг к другу. Борисфен с первых секунд матча заявил о своих намерениях. Эрнандес не стал идти под Пороховского дальше, атакует с дистанции, ну и не успешен был в этой атаке. Мальков сопровождает Лоури. Так и не выбрался Лоури из угла. Мальков его там, в общем-то, хорошо прижал. Видим острую дискуссию в исполнении Лоури на повторе. Мальков отправляется отдохнуть. Вместо него Микульский на площадке. Не самая лучшая игра вчера была у Влада. Сейчас против Лоури. Я думаю, что классный опыт для игрока поработать против признанного мастера. Лоури действительно стилеобразующий игрок Смоков. Хорошо здесь сыграли друг друга. Вот классная демонстрация командной игры. Казалось бы, Дебишев будет идти до конца, но увидел он, что в более выгодной позиции находится его партнер по команде. И 4-0 в пользу Борисфена. Вот такое начало для Смоков. Арбитры показывают жестами: продолжаем играть, несмотря на падение Микульского. Беленков проходит центр, сдваивается Микульский с Шариповым. Фол Владу. Ну что ж, игра обещает быть очень напряженной. По крайней мере, по первым минутам именно такое впечатление складывается. Замена. Пороховский Артем отправляется отдохнуть. На его место в игру входит Денис Викентьев, тот самый новобранец Смоков, который пришел на место Салаша, подписавшегося в испанский Бургас. Вчера поздравляла Макса с этим событием. Стартовал он уже в испанском чемпионате в высшей лиге. Ну а здесь воспитанник витебского баскетбола, возвращен из российского чемпионата, из клуба из Ижевска. И вчера он здорово себя здесь зарекомендовал. Особо Вергун, тренер Смоков, отметил его качественную работу на подборах. Вчера у Викентьева было 11 подборов, и он очень сильно смотрелся именно в этой функции. Ну что ж, Борисфен в атаке. Микульский хорошо убрал дриблингом, ну а здесь просто, что называется, затруднительное положение. Своим пасом поставил Шарипова. Вообще Влад так очень сдержанно сейчас ведет себя в нападении. Даже обыграв своих игроков, защитников, ищет кому бы отдать пас. Ну и здесь такая несуразица получилась в нападении. Кстати, под конец матча Микульский стал больше инициативы брать на себя. Посмотрим, как будет сегодня. Повторение, абсолютное повторение эпизода, только для Смоков. Кламберн пасовал на Викентьева, тут тоже не готов был к приему этого паса, и мяч ушел в ауте. Вау. Макбрайер, Беленков против него. У Смоков вчера самыми результативными были Кламберн и Лоури, но они набрали непривычные для себя двузначные цифры. По 8 очков у Лоури, 6 у Кламберна. Еще по очкам Тростенецкий был в лидерах с 12 очками, и также 12 у Викентьева. Дополнили компанию Беленков. Но вчера настолько равномерно были заиграны игроки, что вот так вровень они пришли к концовке матча по очкам. Сейчас Беленков отправляется на скамейку передохнуть. Вместо него Андрей Рогозенко вступает в игру. И замена также у Борисфена. Мальков возвращается, и Шарипов идет отдохнуть. Вбрасывание за лицевой. Лоури. Дуду с мячом.
опять чувствует сейчас Бенджамин, играя у себя в родных когда-то стенах против своей команды одноклубников. Микульский нарвался на блокшот от Лоури. И вышина зоны продолжает атаку. Казалось, Дуду уже никто не помешает, но все-таки мяч снизу забирают у него. И 17 секунд останется на атаку Смоков. Хорошая работа звукооператоров здесь на арене, заполняются паузы музыки. Это, я думаю, только создает ритм для игры, гонит игроков вперед. Лоури сейчас с мячом, поднимает Микульского и из-под него же бросает. Лучшим на подворье первым сейчас оказывается Макбрайер. Зиненко против Дуду. Белорусско-кубинского происхождения игрок, тоже здесь стал уже любимцем зрительской торсиды в Могилеве. Лоури выстроил команду для нападения, но такая неуспешная атака в исполнении Смока. Рогозенко пытался хороший пас на ход. Курский уперся мячом в щит и не забивает в этой атаке, хотя набегал Мальков, но Влад его не видел. Атака Рогозенко с подбором. Дебишев тут так без фола непринужденно забрал мяч. И Мальков отправил Лоури в сторону, подкатом забивает. И видим, какая экспрессия и на скамейке, и у самих игроков Борисфена. Ну что ж, здорово сейчас выглядят бело-зеленые. Ну а пока пауза. Тайм-аут. Друзья, такое жаркое начало. Я предлагаю побольше обеих команд поддержать своих спортсменов. Некомфортно должны сейчас чувствовать себя баскетболисты Смоков, люди, которые, в общем-то, привыкли к матчам Лиги ВТБ, постоянно имеют там игры, и здесь вот в кубковом матче пока находится в роли аутсайдерской. 7-2, да, небольшой отрыв, да, самый старт матча, но обескураживает такое начало. Еще больше увеличивает разницу. До 6 баллов доводит Артем Мальков. Здесь сумасшедший настрой у публики. Поддерживает свою команду. Посмотрим, с чем на это ответит столичный клуб. Лоури с Тростенецким. Шарипов поддался на обман, но Клаймберн был на месте. И здесь также хорош Дебишев. Завершение атаки, просто без приземления добавляет этот мяч после промаха Клаймберна. Здесь Викентьев индивидуально прошел. Очень быстрый переход от защиты к нападению у Борисфена. Дальний бросок, ну, все были готовы к попаданию. Тут поднялась публика, волна. Просто, к сожалению, для болельщиков промахивается Клаймберн. Лоури готов дирижировать атакой. Рогозенко прорывается в центр. Снова Викентьев. Дебишев перекрывает его бросок. Блокшот. Уже который раз не доводят до взятия кольца игроки Смоков свою атаку. Дебишев сейчас против Викентьева. И
левой стороны полукрюком здорово справляется Дебишев и подтверждает свой статус самого полезного большого в своей команде, да и в целом стилеобразующий игрок. Микульский здесь пытается сыграть в отбор, нарушает правила против Лоури. Второй фол у Влада. Идет разговаривать с арбитрами, но знаем Влада как заводного человека, и, конечно, эмоциями нужно сейчас управлять. За него это делает. Показалось мне, что будет замена Влада. Нет, все-таки отдыхать отправляется Макбрайер. На его место входит Каммингс. Тевин пока не дает столько результата, сколько делал он у себя в Арагатце, но матч всегда особенный. Дебишев снова просто перекрывает все атакующие действия под кольцом у Цмоков. И очередной блокшот. Ну что ж, Цмокам нужно по-другому как-то взламывать оборону, потому что усилиями Дебишева просто зацементирована защита в зоне. Смотрим повтор. Буквально такое незаметное движение. Дебишев сместился. Его роста хватило на то, чтобы перекрыть этот бросок. Мальков. Микульский подоспел на этот момент. Влад прекрасно здесь справился. 14-2. Ну, не знаю, я было ли у кого-то в мыслях, что так может начаться этот финал. Здорово, здорово, что Борис Фен такую конкуренцию создает нашему лучшему клубу. Показалось, что у Тростенецкого была пробежка на получение. Мяч по периметру прошелся снова. Попадание. Микульский был в хорошей позиции, но Шарипов решил сыграть. Боролся Каммингс. Мальков успевает на этот пас. Но все-таки мяч будет у Цмоков. Замена у Цмоков. Близнюк Владислав появляется, дает отдохнуть Клайберу. Не думаю, что Цмоки могли как-то недооценивать Борис Фен, и при Бачевых интервью Вергун говорил, что будут предельно серьезно настраиваться на этот матч, но, как видим, такая игра у Цмоков. Но вот здесь сейчас хорошая связка Лоури и Пороховского. Пока не появлялся на площадке Веремеенко. Микульский против Лоури. Прорывается Влад и заносит этот мяч в кольцо. Хороший проход. Лоури против Малькова на Шарипова и убирает мяч, сохраняет для команды. Нет правила нарушения 3 секунд. И вот чем хорош Лоури. Поднялся моментально, предложил себя под мяч в углу и будет выполнять 3 штрафных броска. Пауза для игроков. Мальков отправляется отдохнуть, на его место Харкевич. Ну, действительно, здесь нужна ротация для игроков, для команд, потому что очень интенсивные детские игры. Дуду готовится на замену, бьющего он будет менять после исполнения бросков Лоури. Ну что ж, смотрим, как Роберт будет выполнять свои броски. Забивает первый мяч. Второй бросок также точно. Говорила, кстати, в прошлом году, что Борис Фен очень здорово добавил, качественные легионеры. Работа клуба в целом выстроена тоже на результат. Тренерский штаб работает с молодыми игроками. И, в общем, все это вот создает сейчас вот такую основу для борьбы на равных с Цмоками. Минута 12 до конца первой четверти, которая пролетела абсолютно незаметно, потому что много классных моментов было на паркете. Наброс был на Каммингса, не получилось. Тростенецкий на Рогозенко и Андрей Тощин. Тут сейчас поправляют немного дела Цмоки по занавес первой четверти. Конечно, нужно восстанавливать свой статус. Харкевич тут неожиданно получает фол в нападении. Ну,
рабочий момент. Опять же, нужно быть внимательным, потому что здесь опытные исполнители, они, в общем-то, могут где-то играть телодвижениями на то, чтобы судьи отреагировали это как на фол. Стенецкий готовится вводить мяч в игру. 16-10, 48 секунд. Владислав Близнюк с мячом. Отлично обороняются Бересфен. Понятно, что выручить сил еще хватает. Раховский на Близнюка. И Владислав, который, в общем-то, не был основной силой Цмоков в национальном чемпионате. Помним, что там играют молодые игроки. Много с периметра очков приносит он своей команде. Столкнулись с этим и Бересфен. Было у них поражение от молодого состава Цмоков буквально 2 недели назад. Вообще отрезок в декабре не совсем получился у Бересфена. Мы видим, что здорово команда подготовилась. Самооценка, все в порядке, выдали прекрасную первую четверть. По счету сейчас подтянулись Цмоки. И 16-13. С таким счетом заканчивается первая 10-минутка. 2-минутная пауза. Я думаю, что все вы останетесь у экранов, продолжите наблюдать за этим поединком. Что ж, перерыв закончен. Тренеры поработали. Холодный душ от Бересфена Цмоки приняли, исправились под конец этой четверти. Смотрим за продолжением матча. Да, было нарушение, согласно с арбитрами. Зацепил центральную линию при получении этого паса от Зиненко, Макбрайер, простите, и приходится расставаться с мячом, даже не начав атаку. Стенецкий с мячом, близко опекает сейчас Бересфен своих подопечных. Харкевич против Близнюка. Пас под кольцо. При получении. Первый фол для Зиненко. Заслон от Пороховского. Стенецкий атакует из угла не точно. Хорошо сейчас был организован отскок, поставили спину, и задний игрок забирает мяч. Сейчас Макбрайер. Сейчас с Каменцем, кстати, они в одной пятерке находятся. Тевин решается на бросок сразу после первого паса под 45. И Харкевич. Харкевич здесь своим фолом остановил атаку и не дал Цмокам быстро перейти от защиты к нападению, поэтому вполне оправданный фол позволяет этой команде вернуться
защите, и даже пока вот площадка приводится в порядок, передохнуть пару секунд. Дуду на Пороховского. Здесь отработанный командный момент. Забивает Пороховский. 16-15. Практически не осталось ничего от преимущества Борисфена. Ну, видим, как цепляется команда за каждый мяч. Казалось бы, ну, сейчас просто можно поворачивать камеры и голову на то, чтобы следить за развитием событий, но снова мяч удерживается защитниками. Хорошо отрабатывают даже после потерь защитники Борисфена. Сейчас Маркевич отправляется на площадку. На скамейку возвращается Мальков. Пороховский. Ну, конечно, тут на дриблинге сложно было Пороховскому сохранить мяч. Не лучший вариант атаки в исполнении Макбрайера. Ну что ж, такой драйв растеряли игроки Борисфена. Сейчас больше контроля над игрой у Смоков, но нарушает Рогозенко. Выходит корпусом ногами за периметр площадки. Возвращается на площадку вместо Шарипова Микульский. Влад хорошо провел свой отрезок в первой четверти. Недолго на площадке пробыл Каменец, пока все-таки уже говорила, что не находит он, в какой роли быть ему на площадке. Микульский Петрушева не нашел, как доставить ему мяч. Сейчас Пороховский перекрывает атаку, Брукс забирает мяч. Лоури. Синецкий один, это очень опасно, но сейчас не точен Алексей из угла. 16-15, пока счет все-таки в пользу Борисфена. Нужна результативная атака. Макбрайер негодует, не знаю, на себя, на ситуацию, на защитников, что не забивает. Ну а здесь хорош Кламер в отрыве с Намданком. Забивает, выводит Смоки вперед. Ну вот преимущество у Смоков первый раз в этой игре. Во второй четверти после 2,5 минут. Мальков на Кламерна. Хорошо был поднят Пороховский в воздух. Чуть-чуть еще нужно было выгородить для себя пространство. Эрнандесу здесь быстрый ответ. Классическая баскетбольная закономерность. Забиваешь ты, забивают тебе. 16-20, тайм-аут. Смоки добрали преимущество, но я думаю, что Борисфен еще поборется. Пауза. Закончено совещание команд. Борисфен будет вводить мяч в игру. 7 минут сыграть еще во второй четверти.
надеяться, что помощь от тренеров будет заметной, и Борисфен сможет нащупать снова тут нерв, который позволял побеждать. Мальков ударился под Пороховского. Еще удачи, что мяч именно от Артема покинул площадку. Дубищев собирает этот мяч. Ну, вот несколько неточных атак Кламберна. Сбивается сейчас Макбрайер, сбивается на индивидуальные действия. Вот это очень может помешать вернуться в игру. Понимаю расстройство игрока. Хочется демонстрировать лучшую свою игру. Но я думаю, сейчас именно от командных взаимодействий, как будет Борисфен решать игровые ситуации, тут много зависит. Мальков хорошо и забивает Артем. Берет сейчас на себя ответственность за эту атаку и забивает очень нужные 2 очка, которые просто необходимы были именно сейчас Борисфену, чтобы не увеличивать разрыв. Отставание от Смоков 18-20 в одном броске находятся они от команды, плюс 2 от Пороховского. Микульского обкрадывают на дриблинге, но здесь, конечно, такой уровень исполнителей в защите, что рассчитывать на свободное ведение мяча не приходится. Нарушение правил против Кламберна. Все в порядке с Дюпри. Он выполняет броски. Эрнандес кидает площадку, так же, как и Мальков. Зарезко появляется на площадке. Ну, для Антона, я думаю, вообще классный момент в игровой практике. Выйти против основного ведущего состава Смоков, молодой игрок. И нужно выставать из себя все в этом матче. Забивает Ламбер 11 штрафных. Далеко пока от кольца. Зарез против него Дуду. Лучший напружник. При получении нарушает правила Викентьев. Первый фол для игрока, и за продолжением атаки 14 секунд. Дебишев. Скучновато, здесь много народу в углу. Дебишев поднимается наверх, переводит мяч на правый край, и Микульский издали неточный. Влад. Ну, Влад прекрасно знает о том, что бросок это то, над чем необходимо работать. Вчера, кстати, 3 очков в исполнении Влада были точными. Дуду издали. Ну, не знаю, обратили вы внимание, будет ли повторно. Кламбер немножко преждевременно выскочил, выпрыгнул на подбор, и он просто задержался в воздухе, дожидаясь этого мяча. Просто завис. Дуду. Лаури. 7 секунд на атаку. Забирает Макбрайер. Ну, жаль, конечно, боролся в таком моменте, но лопатками задел все-таки линию, и нет необходимости бежать нападение. Команды возвращаются туда же, где находились, потому что будет новая атака от Смоков. Остается сыграть до большого перерыва. Маленков включает мяч. Лаури. Пока ни о какой расслабленности у Смоков речи не идет. Основные игроки на площадке. Никаких резервистов. Кентьев находит здесь лазейку. Из-под 3 вытаскивает мяч. Забивает с противоположной стороны мяча. Хорошо сейчас Шарипов использовал 2 партнеров, чтобы
вытащить этот мяч. При приходе в нападение Зарецкий, Микульский. Да, вот было бы очень уместно сыграть на Дебишева, но Беленков тут вырывает этот мяч, отправляет в отрыв своих партнеров, и Викентьев в атаке. Ну, Денис вчера очень подвижен был, говорил уже о набранных им подборах, то и здесь видим, бежит в нападении, хорошо вписался в свою новую команду. Это замена. Микульский отправляется отдохнуть, Шарипов вернулся на площадку. Выполнять штрафные броски, судьям требуется все-таки консультация с комиссаром матча. Да, прибегнут они к функции повтора, чтобы определить, какой статус придать этому фолу, будет ли он неспортивным. Ну а у команд есть возможность без тренеров, но все-таки посовещаться. Но Вергун подключился к своей команде, вы видите, и дает дополнительное наставление. 25-18. Выправили Смоки этот крен, который образовался в начале. Будем рассчитывать, что Борис Фен в состоянии продолжать навязанную борьбу. Обычный фол, судьи пересмотрели момент, будет подбор при исполнении броском. На площадке появляется Генька, 13 номер. Тут разные комбинации идут в ход со стороны тренерского штаба Могилева. Все связки работают, не вписался в игру Каммингс. Вененко также не демонстрирует свой обычный уровень. Ну что ж, это финал. Понятно, что здесь не могло быть простых решений. Мальков сейчас с мячом. И оппонент от Смоки в своем топовом составе. Поэтому понятно, поведение Борисфена. Ну вот наконец-то Каммингс нашел лазейку к кольцу, сыграл в своем стиле. До сих пор я помню его выступление за Рогат, там он был просто основным скорером. Каммингс в интервью перед матчем говорил, что действительно пока не может демонстрировать для себя уровень, но очень мотивирован, даже в какой-то степени извинялся перед болельщиками. Ну вот сейчас мы увидели того самого Каммингса. Мальков долго с мячом находится, не решается на что-либо. Закрыли Дебишева втроем. Молчат судейские свистки. Зарецкий здесь отстоял за всю команду, пока все возвращались. Закрыл собой трех нападающих Смоков. Смотрим повторение этого эпизода. Здорово здесь ставил неудел Викентьева Макрайер. Ой, простите, Каммингс. Тут с мячом. Беленков на Клаймберна. И Клаймберн из угла точен. 29-20. За 2:48 до конца четверти. Тайм-аут. Тайм-аут требует Кривонос. Да, действительно, здесь многое будет зависеть, как этот отрезок проведет Борис Фен, потому что перед большим перерывом хочется, конечно, сохранять минимальный отрыв.
команды вновь на паркете. Здесь шоумен максимально разогревает торсиду. На самом деле очень многое действительно зависит от трибун, насколько они включатся сейчас и станут тем самым шестым игроком в борьбе за оставшиеся минуты во второй четверти в атаке Борисфен. Пишет очень высоко от кольца, но перекрыли последние несколько его атак. Зарецкий из угла. Неточен Антон, но Агеенко здесь отборолся и заталкивает этот мяч в кольцо. Здорово действует сейчас Андрей на подборе. Викентьев помогает Лоури пересечь центральную линию без потерь. Ну, хотя Лоури наверняка в таком помощи не нуждается. Он просто прекрасно владеет дриблингом. Такая передача напрашивалась на перехват. Мальков не бросал, но здесь Тевин владел этим мячом. Хороший был Викентьев, перекрыл бросок блокшотом. По крайней мере, радует, что бежит Борисфен. Есть быстрый отрыв. Здесь немного перемудрили в атаке, но в общем и целом хорошо сейчас демонстрировали темп, скорость. Зарецкий против Лоури. То ли бросок, то ли пас, но Каменс в любом случае был включен здесь в работу, забивает. Потихоньку наращивает свой очковый капитал. 8-й номер. Дуду сейчас с мячом. Клайнберн. Зарецкий чисто. Дебишев позволил прекрасно забить. Пороховский выносит мяч на периметр. Дуду промахивается. Сложный бросок исполнял Тростенецкий с разворота на 360 градусов. Ну вот Леша в этом моменте, конечно, сыграл здорово. Нашел Пороховского в совершенно неочевидной ситуации, практически стоя спиной. Отдал эту передачу, и Пороховский забивает. 24-51 последняя минута. Микульский усадил Клайнберна на спину. Свою удержал его вес, и судьи определили это как фол. Дебаты между тренером и игроком. Отправляется Микульский на вбрасывание. Тем временем Клайнберн покидает площадку, но у него Рогозенко вернулся в игру. Долго Микульский с мячом находился. 4 секунды оставалось. Сейчас 3-6 на атаку. Растранжирил Борисфен свой временной запас. И сейчас нужно очень короткое время организовать. Пороховский перехватывает. Дуду. Лоури забивает Смоки, но здесь отдадим должное Дуду. Справился он с этой ситуацией. Не знаю, видел он Лоури или нет, или просто возвращал мяч в площадку, но все получилось как нельзя лучше. 24-33, 27 секунд до конца. Кстати, Антон Зарецкий очень качественно здесь вписался в игру, ну а вот у Каменса здесь потеря. Пороховский не забил подбору Зарецкого, и будет фол. Большой толчок. Зарецкого нарушение. Ну и Борисфен исчерпан лимит командных замечаний. Будет исполнять штрафные броски. Еще одна замена. Макар заменяет Каменса, и Шарипов также возвращается в игру. Но Дебишев протестует, говорит: нет, я останусь. Но Кривонос настаивает на своем решении. Покидает площадку. Ну, посмотрим, было ли правильным сейчас решение принято, потому что если Дуду не забьет штрафной, то преимущество на подборе будет, конечно, у Тьму. Смотрим, как сейчас второй бросок. Агеенко против Викентьева. Смотрим как раз за левым краем. Ну и здесь тоже Шарипов ниже, чем Тростенецкий. Все зависит от качественной постановки спины. Да, забирает Шарипов. Все сложилось
удачно для Борисфена. Нужно атаковать. 5 секунд остается. 4. Вынуждает нарушить правила Близнюка. Но у Цмоков только 2 командных замечания, поэтому никакого стратегического, тактического преимущества, вернее, не дает этот фол. А вот по времени совсем мало, 3 секунды. Что ж, сумели игроки Борисфена выжать максимум из этой ситуации. Будут 2 броска. Еще останется 1/10 секунды. Маловероятно, что Цмоки смогут реализовать бросок со своей половины площадки на кольцо Борисфена. Ну а вот Маграйер не пользуется этой опцией, промахивается. Второй бросок также не точен. Еще один шанс дается первому номеру Борисфена на то, чтобы реабилитироваться. Объясняет арбитр дополнительно, что было преждевременное пересечение игроков Цмоков при исполнении бросков. Ну что ж. Вот такая заминка все-таки. Судьи проясняют для себя эту ситуацию. Команда осталось 1 из 7. Маграйер готов. Сейчас точен Дюпри, забивает. Близнюк успевает выполнить атаку. Ну, очень было и неплохо. 25-34. С таким счетом команды отправляются. По счету видим, что небольшое число очков. Первая четверть была впечатляющей в исполнении Борисфена. Затем Цмоки вернулись в игру, оформили свое преимущество. Но оставайтесь с нами, все еще будет решаться в оставшейся половине матча.
Давай дальше. Давай, хорошо, давай пропустим. Давай, тебе точно, синий точно. Ну, второй попытку, да. Давай быстрее, времени немного у нас. Говорят, дальше. Давай, красавица. Держи, вот такой сладкий подарок. Давай, всех поменьше, пропускай вперед. Хотите сюда. Давай, вот синие точки, синие точки. Второй попытку даю. Хорош, молодец, дальше. Кто еще не бросал? Подожди, мы уже сегодня были, уже третий раз это заработали. Давай, Сань. Ну, давай, держи. Тебе подальше, тебе подальше, ты посильнее будешь. Еще дальше, вот эти люди находят. Вот отсюда, да. Супер, молодец. Давай, сними. Сними вот это, вот, да. Ясно, да. Все, ребята, все пакетов возим. Давай, теперь кто постарше. Теперь кто постарше, все пакетов возим, все возим, все возим. Все, кто постарше. Нет, вообще прям взрослые. Прям на уверен, что можно бросить. Хорошо. Все, кому желающим, есть много подарков. Идемте, конечно, идемте, ребят, идемте сюда. Только единственное условие, пожалуйста, смены обуви либо в носках. Болельщики СМОКа сейчас будут показывать мастер-класс области Слава Варгуна. Как это мужчина? Вот так вот? Вот когда так не получается. Давайте, вам стрежечка. Вот, неплохо. Дальше. Почти, дальше. Рядом. Плохо селся, я вижу сейчас. А можно девушку пропустить? Вот так вот, пожалуйста. Можно ли девушку пропустить со штрафного? Да, просто сядь сюда. Синие точки можно, да, конечно. Вам можно все. Как вам удобно? Главное, попросите, мне подарок для вас есть. Ну, давайте еще попытку. И партия, идемте еще на попытка. Идемте еще на попытка. И партийка, трибун, пожалуйста, друзья. Ну, извините, так. Смотрим. Мастера спорта здесь на паркете. Это вам не Почти. Давай, золотой сборный белорусский, потому что здесь на паркете есть. И вот еще попал, еще не поставили совсем. Так, ну давайте, давайте еще одну попытку. Хорошо, как вы далеко ехали? Вам по 2 попытки, вы далеко ехали. Последняя попытка, погнали! С нами сейчас Алексей Суховецкий, тренер СМОКов. И у меня такой вопрос. Как бы воспринят вот этот холодный душ в первой четверти, полученный от Борисфена? Ну, назовем это так. Да, мы начали, конечно, ужасно, как-то были вне ритма. Команда соперника, наоборот, при поддержке такой своих трибун пошли вперед. Мы были в таком легком шоке, наверное, минутки 3-4. Потом потихоньку, очень сложно начинать, конечно, так игры, но потом, я надеюсь, что мы переломили. Сейчас посмотрим, как будет дальше.
Справились с Дебишепом, но в реальности он доминировал на самом деле под щитами. Какой вообще сейчас основной посыл игрокам на игру во второй У половине? него пассивная защита была, поэтому где-то он свои вот эти вот мячи забил такие, да, легкие. Сейчас уже ребята подстроились, такой уже легкой прогулки ему, естественно, не будет, надеюсь. Основной посыл также прессовать на периметре, активно играть. Ну, то есть не должно быть слабых мест в обороне у нас вообще. Хорошо, если Дебишеп не включится повторно в игру, вот кто сейчас наибольшую опасность представляет на площадке у Борисфена? Ну, американские ребята, они скоростные такие, да, может быть, где-то шальные, поэтому от них, наверное, мы ожидаем. И Мальков, он довольно-таки ровно играет, хороший парень, поэтому мы будем внимательны. Спасибо, Алексей. Удачи в оставшейся части матча. Спасибо. Есть такие? Вот вообще, как девушка спрашивает. Вот девушка есть, пожалуйста, сразу быстро, сразу забираю, это отлично. И давайте стройки лиц, есть у Майка приехал. Игровой, есть такие девушки?
Друзья, ну а сейчас все, кто успел вернуться на трибуны, хотел, чтобы вы создали атмосферу баскетбольного праздника. На счет 3-4 кричим все, что угодно, но главное громко. Готовы? 3-4! Это слава, это слава. 3-4! Ну, это уже 50%. Я знаю, области громче. Я знаю, Могилевская публика свойственного баскетболу. Я знаю, Минск и Париж, в которых на местах знакомые. 3-4! Спасибо. Ну что ж, возвращаемся под своды Могилевского олимпийца. Очень радовало то, как провели здесь организаторы время с публикой. Вот что-что, а умеют здесь в Могилеве делать шоу. И вовлечены были и взрослые, и дети. Не знаю, насколько попало это в поле зрения наших камер, но, надеюсь, вы посмотрели наше включение с тренером Смоковым Алексеем Суховецким. Много не соглашусь со сказанным, только в той части, что Цмоки в 3-4 минуты справлялись с тем напором Борисфена. На самом деле, как я уже говорила, только во второй четверти вышли вперед Цмоки и, в общем-то, к большому перерыву перевели игру на свою сторону. Сейчас счет 25-34. Посмотрим, пошел ли на пользу перерыв Борисфену. Действительно, большая часть очков была набрана клубом усилиями Де Бишопа. Сейчас нашли против него противодействие игроки Цмоков, и кто-то должен взять на себя инициативу, потому что действительно Де Бишоп сейчас находится под самым строгим наблюдением больших. Не знаю, появится ли в этом матче Владимир Веремеенко, не спрашивала об этом тренерский штаб, но посмотрим, как будут события развиваться. Сейчас же команду буквально последние минуты проводят вместе со своими тренерами. По показателям 21 подбор Смоков Минск, но не сказать, что Борисфен здесь проиграл вчистую, 17 у них. Много было ошибок с одной и другой стороны, 12 у Борисфена, 11 совершили игроки Цмоков, что, в общем-то, для их статуса достаточно. Совсем не идут дела у Борисфена с периметра, всего лишь 14%, 7 было попыток, одно попадание. Гораздо лучше дела обстоят у Цмоков, из 13 бросков 4 достигли цели. Но это тоже показатель не близкий к хорошему. Ну что ж, стартует третья четверть. Готова публика на арене, готовы команды. И мяч уже в игре. Макбрайер. Заслон от Де Бишопа, свободен был Брукс, но здесь справляется сам. Макбрайер, не совсем шла у него игра. Один раз только он бросил кольцо. Совершенно не показатель для крупного игрока Борисфена. Сейчас Лоури атакует издали не точно. Здорово сейчас Эрнандес уводит мяч. И Беленков нарушает правила. Хорошая, эффектная, динамичная атака от Борисфена. Смотрим за исполнением бросков. Во второй попытке он не точен. Был здесь к нарушению Дуду на подборе, но все в порядке. Смотрим, начинают свою атаку. С Бараховским. Отрывается от своих защитников, но все сделал, мог атаковать, но все-таки возвращается мяч на периметр. Дуду не точен. Белянков, как всегда, в борьбе за отскок. Нарушают правила все на нем. Третий фол у Фернандо Сисиненко.
Бабенко. Я тут уже пытаюсь разные вариации фамилии. Вместе с именем это получается очень много, поэтому смотрюсь на каком-то одном варианте. Давайте все-таки по первой части фамилии. Это будет Эрнандес. Здесь нарушение. Останавливает очень жестко Беленков. Падение Макбрайера. Третий фол Беленкова. Ну что ж, напряженное начало третьей четверти. Чем-то напоминает первую. В общем-то, и пока смотрим, не набирают очки. Так уже бесконтрольно со стороны Свена. Снова Макбрайер, не получился бросок от щита. Сыграл на паузе, но исполнение все-таки прокачало. Лоури с мячом. Раковский предложил заслон, но им не воспользовался Лоури. Приземляются вдвоем под камеры вместе с Мальковым. И, конечно, падение было жестким, но в то же время и зрелищным. Много таких моментов мы видим в NBA, когда вылетают игроки за периметр площадки. Смотрим повтор. Так, тандемом, синхронно. Но Малькову повезло больше. Он все-таки соприкоснулся с мягкой обивкой фермы баскетбольной. Ну а контакт Лоури пришелся на основание камеры. Я думаю, конечно, это было более чувствительно. Белянков кидает площадку. Ну и Лоури и Мальков остаются в игре. Близко сейчас встречает защита, оборона Смоков игроков. Мальков набирает ход. Кстати, говорил Скворецкий, что помимо американской части Борисфена именно Мальков наиболее опасен для их команды. И сейчас Артем подтверждает, что да, относится ко мне серьезно. Забивает он в этом моменте. Кламбер надскакивает за 3 очка и забивает. 39-30. Макбрайер проходит, забивает. Вот Кламберна. Ну что ж, активный, динамичный сейчас баскетбол в исполнении Борисфена. 2 персональные атаки. Строго на индивидуальном качествах, умениях. Что тоже важно, не только командный игры. Смотрим здесь момент. Не будет засчитан этот мяч. Сколько арбитров был до. Посмотрим. Арбитры разберутся сейчас в этом эпизоде. Нуждаются арбитры в том, чтобы пересмотреть этот момент. Для команд передышка, но я думаю, что за 2,5 минуты не успели они устать после большого перерыва. Да, мяч не засчитан. Это боковое выбрасывание для Смоков. Раховский через центр. И Артем озадачивает пасом Кламберна. Уходит мяч в аут. Ну, как видим, у Смоков тут бывают недоразумения. Невынужденные игры защитников. Мальков. Нижний пас на Бишопа. Шарипов и пас никуда. При том, что в очень выгодной позиции сейчас находился Дебишев после разворота, после заслона, но Шарипов даже не смотрел в ту сторону. Остается мяч у Борисфена и на атаку 9 секунд. Дебишев частенько выручает команду при получении. Малькова вывели на 3 очка. Не забивает Артем. Но Дебишев на подборе. Вот в таких моментах, когда оставляют без опеки
основного центра Борисфена, он тут же набирает очки, приносит пользу команде. Клаймбер, Лоури. Очень сейчас импульсивен Макбрайер, успокаивает его Эрнандес, правильно делает, потому что может это очень сильно повредить команде, общему результату. Нужно охладить свой пыл, еще впереди много игровых минут, и кроме того разрыв настолько небольшой, так можно апеллировать, жестикулировать при 30 очках плюс, либо минус. Остановка в игре. Тяжелая ситуация для арбитров, ответственный матч, и, конечно, они перепроверяют свои решения с комиссаром матча. Но это дает дополнительным игрокам на передышку. И в эти вот отрезки времени включаются болельщики. На максимуме сейчас их звуковая поддержка своей команды, но и у Цмоков здесь есть своя фан-группа на противоположной трибуне, и помогают они своей команде также. Тайм-аут. Борисфен берет тайм-аут, снять, наверное, напряжение, поработать с игроками. Пауза 60 секунд. Что вот эти паузы, которые берутся судьями, а затем командами, не собьют темп матча. Сохранять его действительно тяжело, когда вот на продолжительное время выпадаешь из игрового ритма. Лоури отправляется выполнять штрафные броски, и затем владение также станет промахивается Роберт первой попытки, побадривает партнеры. При таком звуковом сопровождении, какой сейчас обеспечивают болельщики Борисфена, сложно забивать, но знаем, понимаем, на каких аренах привык играть клуб в Лиге ВТБ. Кстати, пользуясь случаем, сообщаю, что 9 января у команды будет домашняя игра против Нижнего Новгорода на Минской арене. Ну и, кстати, также 9-го белорусский чемпионат возобновится. Неточный пас, Мальков совершает перехват, и Шарипов в сложном проходе для себя, практически потеряв равновесие, все-таки выполняет бросок. Запнувшийся Дуду, Лоури подоспел, будут штрафные выполняться, 34-40. Забивает Илья, вторая попытка. Эпизода 36-40, минус 4, 6-23 до конца третьей четверти. Дуду, против него Фернандес, Крастенецкий. Близок был Мальков сейчас к очередному перехвату. Время тает. Клаймберн Малькова забирает здесь
Каменс мяч. Потеря и неудобный пас за спину и снова в атаке Смоки. Номер на Бараховского. Артем промахивается. Мальков овладевает мячом. И можно сейчас восстановить дыхание. Каменс с помощью Бишепа сохраняет Бишепа мяч. Сейчас грамотно останавливают свой накат. Мальков организовывает игру команды. Несколько раз мяч меняет хозяев. И на сирене все-таки мяч не задевая ни кольцо, ни сетку. Удачная атака Борисфена, затратная энергетически и нерезультативная. 36-40 по-прежнему счет остается прежним. Тем временем Викентьев возвращается на площадку. Артем Бараховский отправляется отдохнуть. И у Борисфена место Макраева. Синецкий. Шарипов, но здесь дистанции бросков Тростенецкого цели не достиг. Пульский. Сколько шагов, но успевает вынести мяч в воздухе, играв последнее обманное движение, сделав и забивает. Клад 38-40. Эффектная атака от форварда Борисфена. Снова в трудном положении находится Смоки. Насколько это вообще уместно сказать против нашего Гранта, но и Клаймберг здесь ошибается в углу, теряет мяч. Легко отделались в защите баскетболисты Борисфена. Сэкономили силы, Беленков возвращается. Площадку меняет Клаймберг, на которую нужно перевести дух на скамейке. Видели сейчас повтор атаки от Микульского. Шарипов с мячом. Хороший пас на Бишепа и забивает. Наконец-то возвращается в игру с добытыми очками. Долгое время был на голодном пайке центровой. Ну и здесь, как скажем, невыверенная комбинация на него. Мяч летит мимо кольца, чисто сыграли, арбитры не засчитали такой мяч, но он был уже в своей высшей точке, поэтому, конечно, справедливо, что подбор. Ух ты! Каменс просто лучше в своем виде. Здесь просто с ума сходят трибуны. Но на самом деле по психологическому воздействию это просто супер момент. Потому что он демонстрирует, насколько Борисфен продолжает быть заряженным на борьбу. Смотрим повтор. Беленков, конечно, здесь тенью сопровождал. Викентьев не стал препятствовать. Я думаю, что вы просто здесь сейчас получили удовольствие. Такой баскетбол действительно становится украшением финала мужского кубка Беларуси. Друзья, давайте сделаем точку играния убийцы. Запустим волну, начиная с 6-го сектора. Перед на 31-й. Готовы? Пошла, готовы? Супер! И еще раз. Трибуны в восторге, здесь идут волны. Ну что ж, Борисфен отыгрался, вернул назад все свое, снова Смоки вынуждены догонять. Пока -2, это совсем немного, но отдадим должное Борисфену. Усилиями Бишепа, Микульского, Каменса. Игра снова под контролем бело-зеленых. Ну а здесь вот ошибка досадная. Тростенецкий здорово добивает очки в отрыве. 42-44. Снова меняется ситуация. Бишеп против Викентьева. И
фол 22 номеру. Для Дениса это второй фол. По 4 командных фола имеют обе команды за 3 минуты 9 секунд до конца третьей четверти. Агеенко возвращается на паркет, дает передохнуть Фернандесу на своих гранах Липинского. Агеенко, Бибишев высоко в поле. Каменс разгоняется, нет, не набирает скорость. И Агеенко из угла не забивает. Андрей, сложный бросок. Лоури. Дуду с Крестенецким здесь по периметру перепасовку друг с другом. Викентьев остается в итоге один, но все равно избавляется от мяча. Ну а вот здесь Денис отлично сыграл с Лоури. На ходу получает мяч, с сопротивлением забивает. 46-42, снова инициатива Смоков. Но в любом случае третья четверть получилась насыщенной, зрелищной. Бибишев с Шариповым. Нетощин 7-й номер. Вторая к ряду атака безрезультативная для Борисфена. И это может стать, конечно, критичным для команды. Крестенецкий издали мяч прогулялся по кольцу и вылетел. А здесь там фол Дуду нарушал правила. Необычно наблюдать все-таки за Смоками, которые, попав в горнило страстей с белорусской командой, здесь испытывают такие проблемы, которые просто вынуждают держать лидеров на площадке. Бибишев выполняет броски. Забивает Брун. 15 очков на счету. Кавова 16. Помним, что в первой половине 8 очков набрал, он совсем застопорилась с его стороны результативность. Но сейчас Бибишев явно снова в игре, и Смоки все-таки не нашли окончательного рецепта. Перехват. Шарипов не расстался с мячом до самого конца, забивает и приносит своей команде очки, которые становятся теми очками, которые делают ничью. 46-46, минута 35. Андрей Рогозенко готовится заменить Белянкова. Евгений покидает площадку. Владислав Близнюк также входит в скамейки. Я думаю, что готовится Лоури менять будущего. Роберт забивает. Роберт очень в обеих своих попытках. Я думаю, что вот эта задняя линия была заменена именно для того, чтобы сейчас агрессивнее действовать в защите на своей половине площадки. Да, видим давление со стороны Близнюка, но зато Каменца оставили одного. У него было время приготовиться, не забивает Тевин. Но мяч у Борисфена. Еще 14 секунд на атаку. Убирает Близнюка. Шарипов. Очень полезен сейчас Илья. 48-48. Последняя минута сейчас начнется в третьей четверти. Накал страстей просто зашкаливает. Близнюк с мячом. Рогозенко минует Микульского, Дуду издали.
Ну и Бенджамин, напомню, да, как он здорово выглядел против Локомотива. В первой четверти 5 очковых было в исполнении Бенджамина. Вчера также Дуду 3 броска подряд оформил в кольцо Бона. Польский здесь отличился, и несмотря на падение, очень сплошные хайлайты в исполнении Борисфена. Будем даже иметь затруднения с тем, какие же из них потом поставить в итоговый ролик после этого турнира. Близнюк. Непонятно, кому назначался этот пас. Шарипов полностью здесь справился с ситуацией. Уже Мальков не забивает, но успевает Шарипов добавить этот мяч на последней секунде. И с преимуществом в 1 очко покидает Борисфен площадку для того, чтобы через 2 минуты вернуться и продолжить этот классный поединок против столичных смоков, которые снова озадачены и обескуражены происходящим. Я думаю, что именно такие эмоции сейчас испытывает тренерский штаб и игроки. Ждем команду через 2 минуты. Команды вернулись. Хочу сказать, что каким бы ни был исход этого поединка, однозначно он будет записан зачет вообще кубковых баталий белорусских, потому что истинное удовольствие получают все аудитории, те, которые непосредственно здесь находятся в Могилеве, и интернет-трансляции, в телевизионной трансляции. Роберт Лоури сейчас забивает. Что еще интересного? Смоки проиграли подбор. 26 против 28. Более агрессивно на подборе действуют сейчас борисфеновцы. Шарипов набрал 8 очков. Может быть, кому-то это кажется небольшой, но это самые рабочие, нужные броски. Сейчас Илья снова был близок к тому, чтобы 3 очка забить. Раскачал он Пороховского, вынужден его спалить. И просто кураж, пойманный Шариповым, сейчас используют команды, играют на Илью. И он отвечает, в общем-то, взаимностью. Сейчас не получается забить этот штрафной. 14 очков на счету Де Бишопа. Очень результативен и полезен Брукс под кольцом. Не забивает Шарипов оба раза. Ну, видимо, количество адреналина в крови больше работает на броски в игре, чем со штрафа. Каменцев обыграл, сзади подкрался, вывел Эрнандеса на бросок. Снова упущенная возможность заработать 2+1. И у Шарипова была такая ситуация. Вот представьте, с 2 атак Могилев мог взять 6 очков. В результате максимум они могут получить 2. Шарипов отправляется домой, возвращается Мальков. Ну а Эрнандес будет
выполнять штрафные. Обидно, конечно, не добрать 4 очка, а при этом нужно забить еще 2. И Эрнандес также ошибается. Минус 5 из возможных, ну хотя бы один возьмут игроки. Ни одного. Мог счет быть 58-53. Гороховский. Выйду на Лоури. Буду издалека. Смотри, не отвечают очками. Сейчас Борис Фен должен все-таки что-то изобразить. Результативное в атаке. Микульский с мячом против Дуду. Насколько здесь мог Влад реализовать этот бросок, вот уж не знаю. Ну, кстати, Влад, тот еще акробат, тоже, наверное, переживает, что не реализовал этот бросок. А теперь еще и после повреждения. Ну что ж, это была минутка, наверное, внимания для Микульского. Он же пока остается в центре камер. Ну что, третье испытание для Борисфена с линии штрафных бросков. Посмотрим. Влад в порядке, забивает. Выводит Влад свою команду вперед. Плюс 1 у Борисфена. Пробежка. Это будет пробежка. Ушла одна нога у Клаймберна. И, естественно, судьи отреагировали. И Борисфен отделался в этой атаке без взятия своего кольца. Зрители полностью включены в игру. Никто не остается безучастным. Микульский сейчас с мячом. Мальков. Под Пороховского на угол Эрнандесу. Дебиши мяч слишком низко, чтобы его оттуда вытащить. И потеря. Ну что ж, хотели сыграть доверного. Была возможность у Эрнандеса атаковать из угла. Хотел, наверное, более верную атаку сделать. В итоге потеря. Против Лоури. Клаймберна. И здесь будет шоу. Да, камень шоу. Он даже не спорит, сразу показывает, что да, моя ошибка. Только первый фол для Каменса. По фолам у Тимока команды. Это первый фол в этой четверти для Борисфена. Да, еще 7, 42 секунды, 54, 53. В робе не идут команды. Играет площадку, Шарипов поменяет партнера. Лоури на Пороховского. Нет, на Клаймберна пошла передача. Микульский хорошо сейчас перекрыл Лоури для паса. Два ведения. Если сигналы, ну, не знаю, могу комментировать судейские отрушности. Микульский сейчас с мячом пойдет не до конца. Да, Влад проходит, не забивает, но Каменс на месте и зарабатывает этот мяч. 55-56. Смотки снова должны сейчас отыгрываться. Лоури с мячом. На Тростенецкого. Дуду против Шарипова выходит. Не получается у Дебишипа без фола остановить эту атаку. 4 секунды. Время не остановлено. Непонятно почему. Защищался Борисфен в этой атаке. И тайм-аут. Тайм-аут для игроков. Напряженнейший матч. Продолжаем. А пока для команды.
Китайцы Шуан! Команды на паркете. Оправдан был прогноз тренера Цмока в том, что опасные американцы. Видим, что как Каменс сейчас добывает очки, но не угадал второго исполнителя. От белорусского представительства команды выстрелил Шарипов, здорово сыграл в третьей четверти. Сейчас Фехтин, Микульский. Ну, в общем, радует игра Борисфена. И вот эти предновогодние матчи, я думаю, стали очень хорошим добавлением к чемпионату и таким заметным событием в календаре белорусского баскетбола. Я думаю, что уже стоит поблагодарить Белорусскую федерацию баскетбола за работу, за организацию этих матчей. Ну и, конечно, команды за интересную, классную игру. Сейчас дальний бросок, неудачная попытка от Каменса. Долго он приценивался к броску и в итоге получился эрбол. Лоури, похоже, вообще не покидает площадку по минутам. Да, 25 минут за 3 четверти он провел, но нагружен лидер до предела, но следующий матч только 9 января. Здесь нужно полностью выложиться. Микульский вынуждает сделать пробежку, и мяч передается Борисфену. Еще больше времени на площадке провел Дуду, почти 27 минут. А вот у Борисфена более гармонично разложено время по игрокам. Нет там таких, больше всего, это у Дебишепа, кстати, по минутам больше, 27. Но действительно центра не на кого заменить. Раковский третий пол, причем набирается с балды, он начал в второй половине матча. Уже 3, Эрнандес возвращается на площадку, Мальков отработал. 5:55, смотрите, сколько 40 табло. Это 56-55 счет матча. Не остается мяч в кольце, но красивый проход от Каменса слева. Микульский идет посовещаться с тренером. Остальная же команда собралась в зоне штрафных бросков. Сейчас Тевин будет исполнять штрафные. Да сколько же уже промахов штрафных, тут хватило бы на, наверное, 10-очковое преимущество. Посмотрю по... ну, до третьей четверти все было неплохо. Из 9 попыток 7. Ну, а здесь уже минимум 6 потеряно на штрафных. 57-55, плюс 2. Микульский против Лоури. Раковского оставили одного, Дебишеп вступает на помощь, не ожидая броска издали от Артема. Микульский хорош сейчас в обороне против Лоури. И заканчивается время, отведенное на атаку. Замена Викентьев вместо Раковского. Что ж, удается командам держать напряжение. Трибуны по-прежнему полностью в стороне своей команды и поддерживают всеми силами. Лоури пытается вернуть той же монетой в защите Микульскому. Дебишеп вышел и стал делать свой данк. Просто как в учебнике развернулся, забил от щита. 59-55. Ну, честно, будет ли сенсация в этом матче? Посмотрим. Дуду промахивается. Забирают у него внизу мяч. Шарипов набирает ход. Надо остановиться, наверное. Да, принимает он такое решение. Сейчас в роли плеймейкера Микульский. 4:41. 12 секунд на атаку. Забивает Микульский. Тайм-аут. Тайм-аут, я думаю, что это взяли. Ну что ж, просто подарок команд
всем любителям баскетбола накануне Нового года. Сумасшедшая игра. Оставайтесь с нами. Дорогие друзья, уважаемые любители баскетбола, поклонники нового школы! Я не слышу поклонники новой школы! Мяч снова в игре. Лоури начинает атаку. Викентьев 4:25 играет. В концовке матча столкновение между Каммингсом и Лоури. Смоков уже оформлены 5 командных замечаний для Борисфена. Это всего лишь второй фол. Зона сейчас в исполнении Борисфена. Да, понятно, что это растрачено много сил. Перешли к более экономному виду защиты. Не очень сейчас Тростенецкий издали. Никольский. Ближе против. Входил в зону остро. Каммингс поднял он клаймерно, и можно было бы радоваться, если бы не такая печальная ситуация с реализацией штрафных у Борисфена. Посмотрим, как сейчас Каммингс забьет. Микульский идет отдыхать. Мальков, ну, Влад отработал в защите сейчас. Просто на 5 баллов прикрыл Лоури. Забивает Эвен. 62-55. Плюс 7. Еще один точный бросок. Возвращается Борисфен в защиту. Смотрим, как будет справляться с выставленной зоной. Лянков засунул Викентьева. Проходит Алексей, не попадает. Упавший Каммингс уже поднимается и забирает этот мяч. Не бросает Мальков. Артем бросает штрафного, не забивает. Бишев не дотягивается до этого мяча. Здесь хорош на подборе Викентьев. Но он и вчера в матче отметился большим числом подборов. Здесь будет фол Лоури в отсутствии Никульского. Тут же добирается до атаки. Не забивает, но будет бросать у Малькова второй фол. Максимально стараются трибуны помешать Лоури забить, но он без участия к этому давлению забивает. Вторая попытка также точна. 63-57. Что ж, такой шанс у Борисфена взять титул, прервать серию 11-летнюю побед. Здесь нужна сейчас максимальная концентрация, игровая дисциплина. Тростенецкий третий раз пытается забить со своей точки и сбит прицел у Алексея. Лоури бросает издали. Ну а Лоури точит. Ну что, возвращать Микульского, наверное, нужно, потому что Лоури сейчас набирает 5 очков подряд. Блинков чуть не обыграл Каммингса. В нападении. Вот эта череда может стать критической
для Борисфена череда потерь, нереализованных бросков. Да, Микульский возвращается вместо Малькова, чтобы сбить, я думаю, напор, который Лоури обозначил на площадке. Фол у Влада. Близко он опекал Лоури. Третий фол командный. Ну, по крайней мере, на фола это лишние затраченные усилия Лоури в нападении. Такой танец в исполнении Микульского и Лоури. Судьям снова нужна пауза, но, по крайней мере, закончен этот вальс, потому что ну, мог он привести к каким-то самым нужным последствиям. Выполняет сейчас броски. Все-таки удалось Микульскому вывести его из равновесия, по крайней мере, эмоционально. Что-то повлияло на исполнение бросков. Второй раз забивает Роберт. 2 минуты 33 секунды, 63-61. По 5 командных фолов у обеих команд. Поэтому сейчас наверняка будет битва фолов. Фернандес, Микульский. Несомненно, фол Роберту. На противоходе поймал его Каммингс. Синхронно игроки приземлились на паркет. Для Лоури это уже которое по счету падение и вообще по затратам. Я думаю, что этот поединок для него не будет отличаться от тех матчей, которые он проводит в Лиге ВТБ. Подгружен он сегодня максимально. Но и снять его с площадки Ростислав Фергун никак не может. На кону победа. Вообще весь имидж Смоков, можно сказать, сейчас экзаменует Борисфен своей игрой. Забивает Каммингс первый бросок, 64-61. Второй раз Тевин. Клаймберн с мячом. Ошибается Лоури, извел его все-таки своей защитой Микульский. А может уже просто сказывается и усталость на исходе поединка. Бишоп, который тоже устал, но который идет в нападение, который забивает этот мяч под Викентьева. И 67-61 плюс 6. Еще один тайм-аут для команды.
матча. Вы готовы к этому финишному отрезку матча? Действительно, просто впечатляющая игра сегодня. Смотрим, как команды продолжат эту игру. Лоури один забивает. Ну что ж, нельзя его без опеки ни на секунду оставлять. А здесь даже не секунда, наверное, доли секунды. Лоури забивает, и у него уже 21 добытое очко. Бишоп 20 принес своей команде. Отвлекался на секунду на табло. Сейчас посмотрим, что именно судьи в этом моменте, какое примут решение. Пока повтор Лоури броска издали. Ну, на характере здесь Лоури сейчас добыл эти очки на классе. Понятно, что на нем Клаймбергу в первую очередь ответственность последних минут матча. Но на площадке Дуду, Пороховский, Пенков, лучший исполнительский состав. Так и не появился на площадке Велименко, возможно, уже не увидим его в этом матче. Никульский, Шарипов. Вот этот неудачный пас лишил шанс Борисфен атаковать. Критичным это может стать, может очень жестко наказать за эту ошибку. Минута 11, 67-64. Клаймберг. Дуду издали и забивает. Ну вот цена ошибки. Точный бросок Бенджамина, который несколько раз промахивался, но конкретно в этом моменте безупречен, забивает. И ничья 67-67. Каммингс. Эрнандес из угла близок был к тому, что Дебишев пытался этот мяч сохранить, и фол от Каммингса. Ну что ж, я думаю, что Шарипов сейчас расстроен более чем, потому что именно его глаз может перечеркнуть усилия всей команды, которые добывались в этом матче. Но не будем забегать вперед сейчас. Клаймберг исполняет штрафные броски. 41 секунда. Забивает. Готовится ко второй своей попытке. 57. Борисфен в нападении. -2. Напряженнейший матч. Очень много сил отдано. И сейчас Никульский решается на атаку, берет на себя. Бишоп подбирает блокшот от Пороховского. И сейчас Эрнандес просто лучшее, что мог уже достать из себя на исходе поединка. Готовится он, прямо имитирует бросок. Здесь проигран был подбор с моками. 2 раза позволили они забрать мяч. Забирает. Делает точную попытку. Забивает мяч. Эрнандес. Еще один бросок. Судьи останавливают свистком команды. Ранее было пересечение линии. Еще один бросок. И снова промах. Пороховский на подборе. 14 секунд. Ну что, с моком здесь достаточно просто удержать мяч. Шарипов бросается на фол. И будет
2 штрафных броска. Остается 11 секунд. Ну что ж, трехочковая атака даже при полной реализации здесь не спасет. Посмотрим, какого исполняет штрафные броски. 68-70 плюс 2 у Смоков. Промахивается Лоури, дарит шанс. И как раз таки сейчас трехочковая атака нужна. Забивает Микульский за 2 секунды до конца матча, делает счет равным. Блянков не смог бросить. Ну что ж, овертайм — это лучшая развязка, наверное, для Борисфена, потому что не смогли они дожать Смоки в основное время, но еще 5 минут такой игры нам всем в подарок бонусом. 2 минуты перерыва между дополнительным временем. Ну что ж, эмоции просто здесь уже через край. И давайте переведем вместе дыхание и вернемся сюда, в Олимпиец, на финал Кубка среди мужских команд. Овертайм. Дополнительных 5 минут, 70-70. Фолы все команды идут в зачет. Будут действовать правила пробивания 2 штрафных за нарушение. 18 очков у Дебишепа, 14 очков у Влада Микульского. Смотрите, классно отработал в третьей четверти Шарипов. Здесь на полную мощь включился Микульский. Ну, понятно, что Лоури не мог не вести за собой команду. Эрнандес забивает, 22 у Лоури. Здесь здорово доработал в этой атаке Эрнандес. В овертайме первыми на себя взяли игру киевчане, Клаймберн. У кого же останется больше сил, больше желания победить? Дебишепу фол на Пороховском. У него это 4-й персональный фол. Да, это критично. Уже потерян Маграйер с 5 фолами находится. Скамейка не может помочь команде. И потеря Дебишепа будет еще более чувствительной. Промахивается Пороховский. Интересуется вторым броском. Микульский с мячом 72-71. Шарипов, Каменс. Зоной также стоят Смоки уже в режиме экономии в защите. Насколько здесь можно экономить силы. Шарипов из угла. Не точно. Лоури на подборе. Быстро переходит Смоки от нападения к защите к нападению, но не получается атаки быстрым темпом. Клайберн по 45 и забивает Крис, выводит вперед на 2 балла свою команду. 74-72, 3-44.
Микульский легко проходит Параховского, просто ненамного смещает корпус, меняет направление движения и снова ровный счет. Нарушение центральной линии судьи не замечают. А ведь Микульский здесь снова вынудил Лоури напрячься в нападении. Дуду. Стенецкий пробует теперь справа, слева не получилось, справа также мимо. Шарипов, вероятно, будет фол. Да. Два броска. Ладно, на ваших экранах смотрим повтор. Как Клаймберг забивает здесь точковый бросок. Микульский отправляется на скамейку, Мальков возвращается. Снова промахивается Параховский. Ну, Смоков тоже пошел заметный недобор очков с линии штрафного, потому что все-таки, да, усталость сказывается на технике исполнения бросков. Артем Мальков организует атаку своей команды. Шарипов, Фернандес. Рискнул здесь в этой атаке, но, в общем-то, и правильно, если выходят игроки, нужно атаковать. Лоури здесь показал сумасшедшую амплитуду, смену направления, не забивает. Мальков на Шарипова и фол. Вложился Илья в последнее движение, и, кстати, очень верно, потому что шансов заработать фол, вот, если бы он исполнял бросок слева, было немного, а так он корпусом все-таки успел заскочить под защитника, но теперь просто нужно реализовать эти штрафные броски. Забивает Илья. 9 очков Илья принес уже своей команде. 13 у Каменца. Убивает, максимум берет от этой атаки. Лоури, мне кажется, отдыхает уже хотя бы пока пересекает центральную линию. Я думаю, что по затратам мы сегодня так наработался, что долго буду вспоминать этот матч. Стенецкий раз за разом атакует. Понятно, что хочется набрать сразу 3 очка из-за дуги, но процент у Алексея сегодня будет очень не радующий его глаз. Фернандес, Мальков, Каменц не забивает. Мальков пожертвовал своим шансом забить 3 очка, сыграл на 8-го номера, но Тевин промахнулся. В зоне стоят игроки Борисфена, прорывается Лоури. Но это был пас, но в любом случае будет 2 штрафных. Зависимо от того, был бы это бросок или нет. И Лоури будет бросать, 22 очка у него. Ну, видно, как уже утомлен. 22 номер, посмотрим. Скажется ли это на сегодня исполнение бросков. Да, не забивает Лоури. Счет остается неизменным. 76-75. Внимание, преимущество Смоков сейчас может ничья. Да, делает счет равным. Микульский снова на площадке. Тоже зона от Смоков. Шарипов получил мяч на штрафе. Тает время, 9 секунд остается. Нужно находить решение, и нашел его Лоури. Он перехватывает этот мяч, и здесь сумасшедшая атака. Слэмданк от Клаймберна. Казалось бы, сил уже совершенно нет, но вот этот эффектный бросок может деморализовать Борисфен. Да, запинка в атаке, не реализация своего нападения. И сразу 78-76 за 1,5 минуты до конца игры.
Кламбер буквально вколачивает мяч в кольцо Борисфена. Сейчас посмотрим, где этот бросок решающий. Снимает катящийся мяч Микульский. Нужна сейчас, конечно, результативная атака Борисфена как никогда. Мальков. Каменс. Не забивает, но идет борьба за мяч внизу. Дудо здесь берет вверх. Последняя минута. Все-таки Фарид Микульский. Надо Бадушин, конечно, выяснять отношения. Что, шансы уменьшаются. Матч. Гол очень много раза. Еще минута игры, минус 4. Но Борисфен показал, насколько он способен оставаться в игре. Мальков. И Пишет, кстати, давно не участвовал в атаках. Вот сейчас управляет мяч на периметр. Каменс издали забивает Кевин. Одним броском возвращает свою команду на минимальное отставание. Сейчас минус 1, 44 секунды. Ну, показывает Тевин класс в этом матче. Похож сам на себя. И эти 3 очка могут снова изменить все сценарии в этом матче. Лоури уходит от оппонента. Дуду издали не забивает. Костенецкий максимально сейчас помог команде этим подбором. Снова атака. 16 секунд остается. 6 из них на атаку у Смоков. Дуду забивает. Дуду. И, возможно, это победный бросок. Но посмотрим. 83-79, 6 секунд. Микульский атакует. Издали промахивается. Влад. Ну что ж, поздравляем Смоки. Обидно, конечно, Борисфену. Отпахали такую игру. Выдали на гора, наверное, свой лучший баскетбол, который в последнее время они демонстрировали. Конечно, для нас это приятно проведенное время. Для команды Борисфена отличный опыт. Ну а для Смоков очередной титул, но добытый в неимоверной борьбе. Очень затратный матч. Испытан был весь арсенал команды на прочность. Смоки выстояли. Рада за то, что получилось событие. Поздравляю Белорусскую Федерацию баскетбола с тем, как прошел этот финальный матч и в целом двухдневный марафон из 4 матчей. Команды здесь приветствуют сейчас друг друга. Я же, с вашего позволения, покину свое место с тем, чтобы спуститься вниз и поймать самые первые, самые горячие эмоции от участников этого матча. Поэтому, пожалуйста, не отключайтесь. По возможности сейчас возьмем на интервью игроков либо тренеров команд. И оставайтесь с нами в эфире. Ну что ж, друзья, все-таки придется внести мне небольшое изменение, учитывая, что сейчас сразу же стартует церемония награждения. Не получится сразу попасть к игрокам. Сейчас команды будут награждаться руководителями федерации. И торжественный момент. Ну
что ж, тройка призеров определена. Победителем мужского кубка 2020 года становится Смоки. Второе место у Борисфена. Третьими стали игроки Рубона, и на четвертом месте Гродно 93. Конечно, Смоки изначально были фаворитами этого события, но очень близки были к сенсационной победе игроки Борисфена. Я думаю, что, конечно, расстроены, но хорошая работа в исполнении парней. Я думаю, что это событие здорово украсило собой завершение календарного года, порадовало всех любителей баскетбола в стране. Ну и сейчас стартует церемония награждения. Приглашаются игроки всех команд. Здесь, кстати, было организовано непосредственно на арене голосование за лучшего игрока финала. И не только финала, а всех матчей. Болельщики могли опускать записки с своей кандидатурой. Сейчас будет подведен итог этому народному голосованию. Интересно узнать, кто именно станет лучшим игроком Кубка Беларуси 2020 года. Но я думаю, что все получили удовольствие от игры команд. На самом деле больше ставок было сделано именно по качеству игры на игру за бронзовое место. Она тоже получилась очень насыщенной, интересной. Вообще нам не пришлось скучать в этот игровой день. Но финал просто оказался выше всех ожиданий. Настолько зрелищным и плотным получился матч. Еще раз благодарю за уровень игры Борисфена. Вот так, простите, в нашем национальном чемпионате выросла команда, которая может стать прямым конкурентом доминирующему клубу, имея в виду Смоки. Столкнулись они с колоссальным сопротивлением, и видим, что не так уж просто клубу пришлось, при том, что даже были делегированы лучшие силы, не стали Смоки рисковать титулом, и полное игровое время провел на площадке и Лоури, и Клаймберн, и Пороховский максимально был задействован. Так что абсолютно не прогулка получилась для минского клуба. Как уже говорила ранее, небольшой перерыв сейчас для всех команд. 9 января стартует снова, продолжается чемпионат Республики Беларусь. Также 9 января матч Лиги ВТБ для основного состава ЦМОКов. С Нижним Новгородом состоится в Минске матч. Ну что ж, начинается церемония награждения. Церемония награждения команд победителей и призеров 24-го Кубка Республики Беларусь по баскетболу среди мужских команд. Организаторы соревнований Белорусская федерация баскетбола, Министерство Белорусская федерация баскетбола определила лучших игроков по АУА. Награждение проводит Анатолий Владимирович Якубенко. Вашему известию.
Друзья, еще раз аплодисментами. Робот Бизнес. Второе место и серебряные медали Кубка Беларуси завоевала команда Борисфен Ногино. И тренерский штаб награждается медалью дипломом от Министерства спорта и туризма и Кубком от Белорусской Федерации баскетбола. Награждение проводит Руслан Борисович Страх.
дорогие друзья, церемония награждения подошла к концу, заканчивается и моя работа на этом событии. Я думаю, что событие получилось очень качественным, команды молодцы. Поздравили зрителей с Новым годом. Я вас тоже поздравляю с наступающими новогодними праздниками, с Рождеством. Желаю вам провести с своими семьями, близкими людьми эти праздники, набраться сил. Берегите себя. С вами была Ирина Жилач. И до новых встреч на матчах белорусского баскетбола. До свидания.